Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Котики. Мы будем играть игру под названием Звездные войны. Вторжение. Опять какой-то зеленый. Я студию иду. Нет, только не. О! Вот в этот раз мне повезло было. Целый. Ну это же гранитовичек. Что, типа легендарки? В телефоне пиши. У меня лучше. Ни одной. Нету. Откуда у меня все кристаллы-то берутся? Разведка просто. Генератор защиты. Щита. Кстати, я помню, как один раз покупал еще на телефоне. Надо было прикольно. Но она очень долго строилась, так что я не мог успеть. А потом у меня опять большой стресснул. Сейчас покину. Лешер Вейдер. Он теперь это... Легендарка. Просто. Это же самый сильный босс. Это большой великан. Я уже хотел его убить, но не получилось. Их было трое, и они все разгромили. Я убил испытателя. Снимай там здесь. Вот так. Потому что... Потому. Опа. Надо, получается, улучшать.
Нет, нельзя. Вау, элита, это что, это какой-то в 8 части, да? Конфета вкусная. Ну ладно, он из 8 части. Робот. Элита. А, ну, как он-то? Второй это охранник, вот. Учить 8 части. А это дом, да, читать. А, тут читал. Даже главный директор. Кстати, он у меня есть. А где мне фрагмент кто-то искать? Ой, фрагментов-то у меня их нет. А где его взять? Ресурсы ни одного. И это взять-то. Ударные что? Ударные хромовики. А он тут один. Это что? Ура! 2000 долларов. 6000. 8000. Нет. 11 тысяч. Получается, у него самое маленькое здоровье. Очень маленькое. Даже меньше. Что-нибудь подойдем. Clash of Clans на телефоне, да. Дает, блин. Вам я на несколько минут подождет. Это 6, это 2. Тут 4, тут уже 67. Глаза я не успеваю. Видим. Да что ж такое-то? Чихаю, короче. Все чихаю. Как будто заболел. Где я что ли? Объявилась. Большой камень. Это
мелкий камень. Вот такой камень. Мелкий камень, больше никаких. Тут реально можешь кого-то долго крутить. Ты только маленький камушек и он мусор. Плюс 18. 18 плюс. Через 2 миллиона лет отправиться по свету. Стоп. Двадцать 6-й уровень. Охренеть. Вот эти уровни. Сколько будет? 30 минут. Опять меня не надо. Что поделать? Именно что поделать? Ничего. Ну, все равно сейчас будет 44, да? Моя мама сказала 4. 25, плюс 10. Плюс 10. Заколебались десятками. Мне надо больше. Мне надо больше. Чего мне никто не нападал? Нападите, кто-нибудь. Хотите, нападите.
Oh, hello. The Fox быстрее, 4 секунды нет. Опять. Не успел. А сейчас нет. Это сколько времени наконец-то? 22, 24, 26 будет. Ну да, точно 26. Что это у него такое? Кто это вообще такой? Вы кто-нибудь разве его видел в фильме? Кто это? Это даже не похоже из части, как его, где там дроиды были, где были дроиды-то, те черные. Это даже на них не похоже. Это что за Дарт Вейдер? Ну что, Майк, это не похоже. Это похоже на какого-то странного, реально Дарт Вейдер. 18 минут, нахуй. Чё? Это так. Oh, hello. Замолчи. Hey, partner. Так, где у вас тут шайка? Да бы мне сейчас кинуть. Кто это? Даже больше всех. Просто выстрелил и... боевой заход. А зачем мы его дали-то? Я запрос это отправили. А зачем? Эй. Мне на телефоне не удобно играть, возможно, он у меня какой-то не очень большой. Еле-еле кнопку нажимаю. Что это? А, точно, это можно ускорить. Hey, partner. Сейчас просто дадут деньги. Спасибо за деньги. Спасибо за деньги. Спасибо за деньги. Спасибо за деньги. Когда буду обороняться? Ready for action. Ой, самый легкий чин. Я даже это могу с первого раза схватить.
да, кристалл. Что это такое? Так, нет. Опера что-то. Там опера что-то заиграла. 14 кристаллов! Надо их не тратить. Кстати, почему я хочу знать, кто это такой? Я его тоже не встречал никогда в жизни. Не встречал. Этого встречал. Этого встречал. Вот этого. Это как пацан. Этого тоже помню. А вот эту штучку, по-моему, нет. Что такое? Стоп! Раньше же громила, это было этот как его? Шагоход это. Разрушитель это у нас. Это я не то открыл. Почему громила? Это как его? ТТ он. 5-го уровня. Охренеть. Я, значит, буду долго копить на него. Как это так копить на такой уровне? Вот что это такое? А, 18 6, 0, 24 прочности. Время улучшения 1 день, часов 0. О, это же капец, как много. Это получается, мне придется день целый ждать. Это ж как-то... Кстати, ну ты что сделаешь с дроидом? Фу, он какой-то странный стал. Смотрите, тут он нормально. А что он будет? Это лучше происходит. Как? Сегодня другой сейчас поиграем пока. Там это, сейчас приложение не то. Ладно, всем спасибо.